Рынок работает. Год вот предприятие закончило с прибылью. Там чуть больше 60 тысяч. Работали рентабельно. С 1 января, конечно, мы уходим в убытки, пока у нас не принят новый тариф. В связи с повышением минимальной зарплаты. <coughs> вот еще хочу довести до сведения. Значит, что я написал заявление по собственному желанию. И поэтому прошу, Владимир Васильевич, вы говорили о том, что предприятие перед сменой руководства должно пройти проверку. Я прошу такую проверку провести, огласить результаты проверки. Вот сейчас могу озвучить, что на счету предприятия находится 198 тысяч гривен. Я озвучу это для того, чтобы мне потом не слушать последствия нашу любимую народную украинскую сказку о передниках. То есть деньги на предприятии есть, предприятие работает, все там нормально, поэтому прошу подписать мне заявление, провести проверку и огласить результаты. Спасибо. А, и по тарифам. На сегодняшний день действует тариф 2011 года. Значит, один квадратный метр торговой площади за день, торговой, за день торговли стоит 1 гривну 50 копеек. Тариф этот очень низкий. Его надо пересматривать. Спасибо. В оперативном совещании, которое проводилось сегодня в исполкоме, вы слышали, что руководитель коммунального предприятия рыночной торговли и парковка Мачула Владимир Витальевич вот. я считаю его одним из лучших менеджеров коммунальных предприятий. Он умудрялся зарабатывать деньги коммунальному предприятию, даже помещ, размещая свободные денежные средства на депозитном счете. И таким образом коммунальное предприятие зарабатывало деньги. На сегодняшний день на счету он озвучил сумму больше 130 тысяч на счету предприятия. За прошлый год предприятие сработало прибыльно. Озвучена была цифра 60 тысяч прибыли для коммунального предприятия. Рыночная торговля и парковка. Это маленькое предприятие, вообще, ну, как бы для меня оно смешно, тем не менее, такое предприятие сработало прибыльно. К сожалению, этот человек написал заявление по собственному желанию. Я его пока не подписал. У меня есть две недели. Ну, к сожалению, он опять его просил настойчиво сегодня подписать. Возможно, это связано с тем, что он, понимая, что надо увеличить тарифы, он вступил в конфликт с работниками рынка. Вот. А раз так, ну, очевидно, он все-таки конфликт не выдержал и решил таким образом избежать этого конфликта. Но я считаю, это еще раз говорю, с точки зрения эффективности работы предприятия, это один из лучших руководителей предприятия. Да, у каждого из нас есть недостатки, каждый из нас есть слабости, тот плохо, не умеет общаться с людьми, тот еще чего-то делает, тот неряшливо одевается, тот еще. Но тем не менее, с точки зрения эффективности менеджмента, он был одним из лучших менеджеров и есть пока, он еще пока не уволен коммунальное предприятие.